Здравствуйте, дорогие друзья! Спасибо, что смотрите наше видео. Вот очередная партия наших горелок отправляется в страны Евразийского экономического союза. А сегодня хочу вам показать одну из наших горелок, которая стала газовым камином в одном интересном месте. В ресторане недалеко от Амстердама. В ресторане, который недавно был просто крестьянской фермой. У этого помещения нет потолка, очень высокая крыша. Вы видите даже, что какая-то утварь там висит, бывшая в употреблении когда-то. А так как наш камин островной, то есть не имеет контакта ни с одной из стен помещения, пришлось сделать очень длинный дымоход. Над камином расположен дымосборник в виде конуса. Все сделано очень просто и отлично вписывается в интерьер этого помещения. Вот так используют горелки. Прекрасный камин, и отлично совпал дизайн с интерьером помещения. А сейчас вы видите одно из наших изделий, серийных изделий, угловую горелку. Ну, я лично в России не видел еще каминов с угловыми горелками, хотя несколько угловых горелок мы продали российским потребителям. Были сделаны камины. Если получим от них видео, я обязательно вас познакомлю с этим. До свидания, до новых встреч, всего хорошего. Пока.